Пусть милосердный Господь вас укрепляет, чтобы, исполняя завет апостольский, учили бы нас по-прежнему, управляли бы нами, поздравляли бы нас в молитве, труде и все время крепили бы нашу веру молитвой, добродетелью, любовью друг к другу. И тогда будет благо, и послужит оно всему благу в будущие времена. Спасибо вам сердечно и земной поклон все делаем за то, что вы у нас есть, за то, что вы приняли по избранию соборному избранию всей церкви, приняли на себя этот крест и верим, достойно несете, видим его и будете впредь оберегать и нас от всякой беды духовной и возрастания души и сердца в Божии. Если Божие будет сердца и Божьи души. Что нам остается только одно будет благодарить Бога за все, не переживать, не перениматься, не дискутировать до бесконечности, особенно с теми, кто этого не хочет и отвращается от нас в этой области. Спасибо вам, Ваше Святейшество, за нынешнюю Божественную Литургию, за этот вечер, который сотворил Господь и призвал каждому из нас, кто сегодня здесь. Пусть вас будет благословена эта Одесская земля. Она теплые, с верующими одесситами можно молиться очень легко и просто, и душевно. Они, если верят, то активно верят. Если молятся, то по-деловому молятся. Они а только что произнести слова, пусть даже и святые слова. Одесситы сегодня, принимая от вас благословение, уже спрашивают, когда вы будете в следующий раз. И дай Бог вам силы, терпения. Вера у вас есть, молитва у вас горячая, преданность Богу сердечная, чтобы все это сочетать вместе, и Бог хранил и умножал это все. Во славу Божию и для вашего спасения. Кланяясь вам вами, ваше святить, запросим всегда вашего благословения и молитвы хотя бы общие за всю вашу пасту многомиллионную во многих странах сущую, до сорока стран, где Московский патриархат, где русская православная церковь. Благословите нас, ваше святейшество, и просим вас не забывать нас, приезжать к нам почаще и благословлять нас и на расстоянии и вблизи. Скажем, братья и сестры, святейшего три слова: спасибо «Спаси господи, спасибо господи. У відвітному слові святіший патріарх подякував блаженнішому митрополитові Володимиру, владиці Агафангелу, а також усім завдяки кому став можливий нинішній первосвятительський візит на південні землі святої Русі. Ваше блаженство, ваше високопреосвященство, дорогі владики, отці, браті і сестри. Хотів би від всього серця поблагодарить вас, ваше блаженство за ваші добрі, умні, іскри слова, які. Наполнена любовью к своему народу, к своей церкви, проходящей через не самый простой отрезок своего исторического бытия. Господь дал вам разумение и силы вести мудро корабль Украинской Православной Церкви, сохраняя веру, благочестие в народе, сохраняя единство Русской Православной Церкви, самой большой церкви в мире несущий на своих плечах огромную ответственность за сохранение православия, за сохранение веры, за поддержание Божьего закона в мире. Верим, что эта миссия нашей Церкви, отмеченная кровью и страданиями, сегодня обретает особый смысл и особое назначение. И благодарю вас, ваше блаженство и весь епископат Украинской Православной Церкви за твердое стояние в православии, за твердую и бескомпромиссную приверженность каноническому строю Вселенской Церкви что и обеспечивало само существование Церкви и ее единство на протяжении двух тысяч лет. И какие только ереси и расколы не пытались сотрясать жизнь Церкви Божией, она всегда выходила победительницей, потому что Бог побеждает дьявола, потому что Бог на кресте победил зло. И всякая победа зла является временной победой, вечной же победой. Остается победа Бога, победа добра над злом. И все, кто сегодня поддерживает этот Божий закон, тот, кто служит нравственному преображению человеческой личности, он вместе с Богом, он в рядах его воинов несущих великое и спасительное свидетельство миру. Я хотел бы сердечно поблагодарить вас, ваше Высокопреосвященство, за все те большие и очень важные изменения в жизни Одесской епархии, которые произошли за время вашего святительства здесь. Вы достойный преемник выдающихся одесских святителей, подвижников благочестия и столпов веры. Ваш личный жизненный подвиг и ваша жизненная позиция, направленная на всемерную поддержку блаженнейшего владыки Митрополита Владимира, на сохранение единства нашей церкви, на поддержание канонического строя бытия православной церкви. Имеют всеобщее признание людей. Но самое главное то, что Бог преклоняет к вам свою милость, и вы являетесь свидетелем многих добрых исторических преобразований, которые под вашим амофором, с вашим благословением и по вашей инициативе осуществлялись на этой благодатной земле. Каждому из вас, мои дорогие, я хотел бы передать этот маленький образочек Касперовской иконы Божьей Матери, Одесской и всея Руси святыни с моим патриаршим благословением. Не могу на каждого из вас возложить руку, но каждый из вас в моем сердце. И как знак моей любви и связи с вами хочу передать вам это личное для каждого патриаршее благословение. Пусть покровь царыцы Небесной Пребывает над Одессой, над Украиной, над всей святой Русью, укрепляя в незыбленном состоянии правде Божией наш благочестивый народ. Аминь. На молитовную сгадку патриарх Кирилл подарил в собору икону нерукотворного Спаса. Зла. Цього дня святіший владика мав робочі зустрічі із керівництвом та інтелігенцією міста Одеси, а також відвідав Одеську духовну семінарію.